Однако привет, дорогой зритель. Сегодня я даже особо сильно ничего делать не буду, просто расскажу да покажу, потому что, в принципе, я уже все сделал. А именно, недавно я показывал про передний кардан, как он выходит из строя, какие шумы присутствуют при выходе его из строя. И буквально через какие-то тысячи, наверное, километров, ну да, наверное, 1000, этот звук меня поймал при включении задней передачи. Особо сильно сначала не придавал значения, все же жара, лето. Сегодня, кстати, дождь. Вот. Именно только при включении задней передачи меня догонял определенный неприятный звук. Опять же, это был скрип вот этот вот от крестовины кардана. Вот он, наш передний кардан. Захотелось мне все же выбить крестовину, вот, чтобы его подготовить уже к восстановлению. Вот. Кардан этот необслуживаемый, крестовины необслуживаемые. И, в общем-то, вот его крестовина в каком состоянии. Вот при пробеге, извиняюсь, не эта крестовина, а вот эта вот крестовина. При пробеге в 100 тысяч. То есть, что с ней произошло? Развалились сальники, смазки очень-очень-очень мало. Соответственно, начинает все ржаветь, скрипеть и в процессе потом клинить. Вот. Что из интересного? Шум меня догнал при включении задней передачи. Передний кардан у меня уже новый стоит. Сейчас я постараюсь показать. Вот. И как выяснилось, то же самое случилось и на заднем кардане. Именно крестовина, которая идет ближе к раздатке, именно она у меня и рассыпалась, и заклинила ее. Вот она. Это вот уже она. То есть эта крестовинка отсюда, а это вот крестовина как раз из заднего кардана. Все то же самое. Одна сторона заржавела, в других сторонах нету смазки, сальники все поразваливались. Вот. В принципе, вот в таком вот состоянии вот они подходят уже. То есть, я так понимаю, карданы и рассчитаны именно на пробег в 100 тысяч. Что передний, что задний. Здесь это уже я как бы посечнул, выдалбливая сначала неправильным способом. А это, получается, задний кардан от 31514 УАЗика. Ну и других УАЗиков. Вот, но не суть. Я к чему его достал? Это для того, чтобы как бы сравнить. Зайдя в интернет, я вбил в поиск крестовины кардана УАЗ. И, соответственно, выдает самые популярные. Это крестовины от семейства от УАЗов, получается 30 миллиметров. То есть, что у нас 30 миллиметров? Это диаметр вот этого колпака. То есть, берем штангель и замеряем.
диаметр колпака от УАЗа Патриот 2018 года от переднего кардана будет равняться 28 миллиметрам. Как в то же время диаметр колпаков на предыдущих моделях УАЗов будет 30 миллиметров. Вот, и что удивительного в этом? В том, что вот эти маленькие крестовинки на УАЗ Патриот идут как в переднем кардане, так и в заднем кардане. А что касательно старого, соответственно, тут идет везде 30, что спереди, что сзади. Опять же, вбивая в интернет, да, чаще всего я увидел крестовины для УАЗ, где-то они были с пометкой 30 миллиметров, где-то были с маркировкой их по каталожному номеру, но чаще всего мне встречались, вот скажем, просто вот такие вот крестовины. Крестовины карданного вала Red BTR. Ну, какие-то вот цифры, вот эти 469, 220, 125, 01. Не знаю, к чему они относятся. Вот. Но вот здесь указаны технические характеристики. 30 диаметр наружный, 88 крестовина в сборе с торцами. Если же мы возьмем сейчас наши крестовины с Патриота, ну, допустим, вот это вот, и накинем. То примерно получим 77, вот так вот, где-то примерно. Но тут сальников еще нету. Вот. Но суть в чем? Совсем копавшись в интернете, нигде не находил и не ловил себя на мысли, то что до этого не разбирал кардан на Патриоте, на старом разбирал. Вот. Как бы и знаю, что здесь 30-ка. Вот. Тут же 28. Даже вообще вот не заморачиваясь, пошел, взял с полки 30-ку. Увы, скажем так, мимо. Вот. А на заднем кардане оказалось все то же самое. Вот такие же крестовины. Полез в интернет посмотреть. Может быть, вдруг есть какие-то аналоговые от других машин, скажем так. В интернете наткнулся на статейки, что типа подходит от Нивы. Типа подходит. Зная уже размеры крестовины, которые нам нужна, да, 28 на 77, стал смотреть нивовские крестовины. Нивовские крестовины оказались практически все там то 30, то 40, то еще какие-то варианты. Я сейчас постараюсь вставлять в видео ссылки на сайты, где я смотрел, вот так просто просматривал, какие виды есть, какие вариации есть этого. Вот. Но в общей сложности ничего такое 28-го там нету с Нивы. Не какие-то усиленные, не какие-то там мощные. В общем, ничего этого подобного нету. Единственного производителя вот этих 28-х крестовинок я нашел, это, получается, город Сызрань, на сайте спецтюнинг УАЗ. Не знаю, это как-то уже заказывал с этого сайта, и
принципе, ребята молодцы, отгружают все вовремя. Вот, заказал, вот, они где-то там в Ульяновске сидят. Заказал, буквально 3 дня, наверное, на доставку. И вот уже в Подмосковье у меня появились новые крестовины 28-е. Вот. И чем удивил еще меня продавец, это тем, что заказывал точно такие же, без пресс-масленки. Это сюда никуда не вставляется масленка, она глухая, она не обслуживаемая. Вот. Но спецтюнинг у вас обрадовал, прислал именно такую же крестовину, но с пресс-масленкой. То есть ее можно будет прокачать. Вот. Это вот стопорные колечки. Это вот из нового комплекта колечко. Это вот родные. То есть даже тактильно и невооруженным взглядом видно, что они отличаются диаметром. Ну, не диаметром, а шириной. Соответственно, здесь стопорные кольца ставятся с внешней стороны, здесь же они стоят с внутренней стороны. По итогу хочу сказать, что удивительный факт, что производитель ставит неразборные карданы перед зад, и что к гарантийному сроку, к 100 тысячам, это все дело просто-напросто разваливается. Вот, кстати, есть и такая вариация крестовины. Ми-24. Для Волга Газель у вас в сборе. Пожалуйста. Ну, опять же, под старый кардан, под старые вот эти вот шайбы. Еще такой момент отличительный. Это немного ошибся. Не то, что он не разборный, а то, что он не обслуживаемый. Так вот, еще такой момент. Почему же я все же купил передний кардан в сборе, уже обслуживаемый, а задний все же полез менять крестовины? Да по причине того, что я попал под акцию в автосервисе, где буквально, скажем так, за очень-очень маленькие деньги, скажем так, вообще практически за копейки, мне поменяли передний. Вот. А задний меня настиг уже в пути, когда я почувствовал удары по коробке. Соответственно, кулиса очень сильно тряслась и вибрировала. На малых оборотах удары меня достигали вот по кузову, прям сильные были. Невозможно было двигаться в пробке, потому что казалось, что сейчас что-то отвалится. Вот. И уже на скорости, на больших оборотах биения по кузову очень сильно передавалось в салон. Вот. Поэтому было принято решение по-быстрому поменять крестовины и забыть об этом. Вот. Что я и сделал, в принципе. Теперь меня это не напрягает, никаких ударов, вибраций у меня опять нету, никаких шумов нету. Вот. Что, кстати, касательно замены крестовин, да, при разборе можно допустить ошибки. Вот. А именно, он же тут отцентрован для того, чтобы не был бей. На заводских есть метки. Красная, синяя, и вот здесь должна быть еще одна синяя. Но так как здесь очень тоненьким слоем нанесена краска, то они бывают сбиваются. Поэтому лучше при разборе и сборке оставлять метки. Вот. Если же остались родные метки, то намного все проще. Если их нету, то лучше перед разборкой оставить пометки. Вот. Для того, чтобы потом при сборке никаких ударов, никаких вибраций вас не преследовало.
И вот мы оказались под старым УАЗиком. В общем-то, кардан без подвесных, без всего, но крестовины 30-ки. И он передний кардан. Также крестовины 30-ки. И вот УАЗ Патриот. Крестовины уже мененные, прокачанные. Кардан оригинальный остался. Он больше, конечно, чем на 31514. Но крестовины здесь почему-то стали меньше. По итогу все же хочется еще раз напомнить и сказать о том, что карданы живут ровно гарантийный срок. А именно крестовины. Живут ровно по истечению 100 тысяч. Сейчас я обязательно еще в мануале посмотрю, к какому сроку примерно нужно менять. Но что-то мне подсказывает, что там я таких цифр не найду, как 100 тысяч.